История от моей знакомой. Моя бабушка была лежачая после инсульта. Ухаживала днем за ней я, так как мои родители работали. Бабушка была парализована и не могла ни ходить, ни говорить. Могла только с трудом двигать правой рукой. Лежала она в отдельной комнате, и когда ей что-то было нужно, она стучала по кровати, и я сразу приходила на стук. Бабушки не стало 1,5 месяца назад. Но периодически я слышала стук по кровати, было это и по ночам, и даже днем. Порой я вскакивала и хотела идти к ней, но тут же понимала, что ее нет. Стуки эти слышали и мои родители. Все это продолжалось до 40 дней. До сих пор мы в шоке и не понимаем, как такое происходило. Подпишись, скоро новое видео.